Русская народная сказка «Снегурочка». Жили-были муж да жена, Иван да Марья. Жили они дружно, любили друг друга, и достаток был. Все бы хорошо, но счастья у них не было. Дело уже шло к старости, а было пусто и тихо в их светлой и просторной избе. Детей у них не было. Когда ребятишки из соседних дворов выбегали поиграть на улицу, Марья смотрела в окно на их веселые забавы, вздыхала, да о своем горе думала. Осень была долгой, и улица опустела. Но вот пришла зима. За ночь нападало много снега. Выбежали ребятишки, стали кататься на санках, играть в снежки, потом снежную бабу лепить. Глядя на них, вздыхала Марья. «Полно, Марьюшка, горевать», — сказал Иван. «Смотри, сколько снега у нас на огороде. Пойдем слепим снежную бабу». «Пойдем», — согласилась Марья. «Но давай слепим не бабу, а доченьку, Снегурочку». Пришли они на огород и стали катать большие и маленькие комки. К туловищу ноги, руки приладили, голову приставили. Вылепил Иван нос, сделал ямки для глаз. Выглянуло тут солнце, да такое яркое, что снег в ямках заблестел, словно глаза ожили. Нарисовал Иван рот, губы порозовели и улыбнулись. «Марья, доченька наша, ожила!» — вскрикнул тут Иван. А Снегурочка и вправду ожила. Живая девочка вышла из сугроба и пошла в избу с Иваном и Марьей. Вот и ожила их изба. Зазвенел в ней голосок Снегурочки. Иван с Марьей наглядеться на нее не могут. И стала у них расти девочка-Снегурочка не по дням, а по часам. Веселая, приветливая, пригожая. Глаза у нее голубые, коса русая до пояса. Голосок звонкий, как песню запоет, заслушаешься. А как заботливо! Во всем помочь старается. Делает все толково, охотно, с улыбкой. Работа у нее в руках так и спорится. За зиму она сильно выросла. Не нарадуется Иван с Марьей, глядя на Снегурочку. Пришла весна. Стаял последний снег, зацвели цветы. Все радуются теплому солнцу, а Снегурочка загрустила. Не поет, не смеется. Повеселела только, когда надвинулись черные тучи. Обрадовалась, когда пошел крупный град. Подставляла ладони под град, улыбалась. А как выглянуло солнце и град растаял, заплакала Снегурочка, да так горько. Пришло жаркое лето. Снегурочка горюет так, что Иван с Марьей стали спрашивать: «Доченька, не заболела ли ты?» «Батюшка и матушка, я здорова». А сама в избе сидит, солнца боится. Собрались раз девушки в лес за ягодами. Пришли за Снегурочкой, стали звать ее. «Пойдем, Снегурочка, с нами в лес. Ягод наберем, хоровод заведем, песни попоем. Пойдем, Снегурочка, в лесу хорошо». Не хотела Снегурочка из дома выходить, но Марья ее уговорила. «Пойди, доченька, с ними повеселись. Подружки по лесу ходят, ягоды собирают, цветы рвут, венки плетут, поют, пляшут, а Снегурочка встала под березку в тень. Жарко ей. О зиме грустит она, о белом снеге». А подружки так развеселились, что набрали хворосту, разожгли костер и стали через него прыгать. Смотрела на них Снегурочка, в стороне стояла. Подбежали к ней подружки. Повели к костру, стали уговаривать. «Прыгай, Снегурочка, не бойся, прыгай. Знаешь, как хорошо, прыгай». Прыгнула Снегурочка, и не стало ее. Заклубился пар и облачком поднялся в небо.
Испугались девочки, побежали домой. Сказали, что над костром Снегурочка исчезла. Иван и Марья ушли искать дочку и не вернулись. Она была в желтом платке, он в лиловой рубахе. Желто-лиловые цветы у травы Иван да Марья. Она во всех лесах растет. Видели ее?